зашел на мой канал. Сегодня у меня тихая охота за грибами. Лес совсем другой. За озером. Это и брусничник, и черничник, и голубику здесь можно встретить. И, конечно, грибы. Так, какие прекрасные грибочки. Посмотрите, сколько много брусники. Это просто усыпано брусникой. Просто лес. Это, но собирать еще рано. Мы ждем, когда брусника дойдет. Баобаб какой. Трогать мы его не будем. Очень много брусники. Через несколько дней разрешат сбор ягод. Бордовая, вкусная. Но я приехала за грибами. Какой кривой. Голубика, но здесь опала. Посмотрите, это карельский лес брусничник. Вырубка когда-то здесь была. Опа. Подосиновички. На большой. Ой, большой, наверное, очень. Ну, ведро мешает. Ничего себе, ножка толстая. Походу плохой. А шляпка хорошая. На ягоды смотрю, а таких красавцев пропускаю. Хороший, толстенький. Еще один. Ой, какой хороший урожай. Так. Смотрите, какая крупная голубика. Вот и думай, то ли грибы собирать, то ли голубику. Но я ее обязательно соберу. А брусники очень много в этом году. Просто море. Везде, куда ни глянь, везде брусника, брусника. Такие грибочки стоят симпотные паточкой. Тут еще один рядышком. Так, а там, ну там большие, даже смотреть не будем их. А тут, посмотрите, целое семейство рядышком. Тоже смотреть не будем. Ну вот тут поменьше, которых поменьше вот эти. Эти посмотрим. Так, вот еще хорошенький. Нет, этот не важный. Так, не нужен.
Это большие. Это большие. Вот тут еще. А эти смотреть не будем, большие. Целое семейство. Большая шляпка. Хотя даже ножка хорошая. А здесь рядышком верески. Хороший грибочек. Так. Тут же еще один. Красота какой. Так, поищем. Как хорошо, что у вас рыжие шляпки. Так, тоже хорошенький. Там еще вижу. Вот. Шикарно. Так. Тут же еще один. Так. По этой просеке надо пройтись. Так. Полежите пока. Вот. Какие у них ножки толстые. Вот плохой. Ножки сгнил. Все, его поели. Долго рос. Долго ждал нас. Вот там вижу. Тут такие просеки, между ними уже посажены деревья. Раньше, когда рубили лес, после этого высаживали деревья. Вот еще один. Вот по этим просекам нужно ходить. Не заблудишься. По одной пройдешь туда, по другой обратно. И все брусника, брусника, брусника под ногами. Посмотрите, сколько брусники. Все это брусничник. Посмотрите, какие симпатичные ягоды. Все брусника. Усыпана в этом году брусникой. Так, брусника, брусника, мы за грибами пришли. Какой семейка. О, семейка семейкой. А здесь какие грибочки еще. О, и там маленький. Им тут хорошо. Наверное, сыро. Так, хорошенький. Так, ты. Ну, плохой. Так, сейчас мы тебя обрежем. Плохой. Так, и ты. О, посмотрим. Так, ножки толстые. Так. Вот. Так, вы тут полежите. Вот, посмотрим. Ой, какие жирные грибы. Хороший. Тут маленький тут. Так. Ведерко я складываю, обрезаю ножки, чтобы больше влезло. Одно ведро у меня уже стоит
на тропинке полная. Вот ножки обрезаем, чтобы больше влезло. Вот так. Шляпки, ножки. Вот так. О, плохой. Надо же. А дальше хороший. А здесь ножка плохая. Ножку мы выбросим. Так. Пойдем дальше искать. Посмотрите, какие кусты голубики я нашла. Все голубое. Конечно, грибы забыты. Будем собирать голубику, потому что она скоро опадет, а грибы еще нарастут. Это кто пришел? Ты меня нашла. Ты нашла, моя хорошая. На. Ой, моя сладкая. Ты моя сладкая душенька. Душа, надо куда идти? Домой пойдем? Душа, ты меня нашла? Ты меня нашла? Девочка такая милая. Милка моя. Душенька, ты меня нашла? Что, домой надо идти? Подай голос. Скажи голос. Домой идти, нет? Меня ищут? Ты что будем делать? Хочешь сушечку? Ты бежала долго? Возьми. Хорошая. Хорошая, мила. Хорошая душа. Душенька. Ты белку видела сегодня? Ты села прямо в голубику. Как я ее потом буду собирать? Ну что, домой пойдем? Домой? Эх, не умеешь говорить. Отдыхай, отдыхай, отдыхай. Молодец. Отдохни, отдохни. Еще сушку хочешь? Дать сушку тебе? Дать? Душа? Душенька, на сушку скушай. Молодец, проголодалась, ты все бегала. Ну давай, буду собирать ягоды. И, наверное, домой надо идти, да? Я забирать пришла? Душенька, милочка, хорошая, хорошая. Ягоды хочешь кушать? Будешь? Будешь кушать ягодки? Не хочешь голубики? Так, чего хочешь? Нож я потеряла, где-то оставила, когда срезала. Придется грибы так выкручивать. Смотрите, целая полянка здесь грибов. Придется их так, а потом блотки уже обрезать. Ой, какой миленький. Попробую, конечно, найти нож, но это навряд ли. Столько одинаковых дорожек. Где я была последний раз с ножом? Увлеклась сбором голубики. Так, сейчас мы вас сложим. Видюшечка. Какая дружная семейка. Вот плохой. Ух ты, тут даже 3, я думала 2. 5 штук рядышком грибов. Как ножа у меня нет, мне приходится их выкручивать. Проверю уже в лодке. Снег просто усыпано. Крупные.
что когда я приду ее собирать, будет столько же много. Мне кажется, в этом году всем хватит. Сегодня сплошные семейки. Здесь 2. Вот тут в мху 1. Еще в мху. Вот, сразу 5 грибочков. Красавцы. Нет у меня ножа. Мы только тебя и ждали, наверное. Дать сушечку тебе? На.